Начать свой бизнес с нуля несложно. Самое главное – преодолеть страхи и поверить в свои силы. Отсутствие стартового капитала – это не повод, чтобы отказаться от идеи начать свое дело. Задача нашего бизнеса состоит в организации товарооборота в интернет-магазине. Наш доход зависит от товарооборота нашей команды. Условия для начисления дохода – это личный товарооборот минимум на 150 баллов бонусов. Заказ на 150 баллов бонусов обойдется вам примерно в 5,5–6 тысяч рублей. И вот тут у новичка встает первый вопрос: как организовать личный товарооборот? У меня же нет лишних 6 тысяч рублей. На этом этапе у многих опускаются руки, и они все бросают, столкнувшись с первыми трудностями. Но подождите, прежде чем принимать необдуманное решение, нужно взвесить все за и против. Вопрос организации товарооборота – это самое простое, что есть в нашем бизнесе. Все дело в вашем отношении к бизнесу. Давайте представим, вам предлагают купить большую шикарную квартиру в центре города с красивой мебелью и видом из окна. Вы даже не мечтаете о такой квартире, потому что понимаете, что это для вас недостижимая мечта. Но если вы сможете найти 6 тысяч рублей, то вам готовы продать эту квартиру. Что вы сделаете? Продолжите сидеть и рассуждать, что деньги найти очень сложно, или начнете действовать? Уверена, что деньги вы найдете гораздо раньше. Сумма та же, но почему-то для организации товарооборота для многих это непреодолимая проблема, а для покупки квартиры это сущие пустяки. Вероятно, потому что выгоду от приобретения квартиры вы понимаете, а выгоду от начала своего бизнеса пока что нет. Давайте разбираться, что вам потребуется, чтобы начать свой традиционный бизнес. Например, открыть свою кондитерскую. Нужно будет арендовать помещение, закупить оборудование, мебель, сырье, нанять персонал, заплатить налоги и еще много-много других расходов. Чтобы вывести свой бизнес на окупаемость, вам потребуется организовать товарооборот на сотни тысяч рублей ежемесячно. Вы будете 100% времени уделять развитию вашего бизнеса. Первую прибыль вы получите в лучшем случае через год. Больше 70% начинающих предпринимателей закрывают свою деятельность в первый год работы с большими долгами. А теперь подумайте, что скажет такой предприниматель, если ему предложат бизнес без вложений и рисков. Бизнес, который позволит выйти на доход от 30 тысяч рублей уже через 3-4 месяца работы, и доход в 100 тысяч рублей будет уже через год или даже раньше. Кроме высокого дохода, он будет иметь возможность бесплатно путешествовать по миру. За активное развитие бизнеса предприниматель получит автомобиль. Весь бизнес за него будет организован компанией-партнером. Аренда, персонал, логистика – это теперь не его головная боль. Бизнесом он сможет заниматься в любой точке мира. То, что ему нужно сделать для этого, всего лишь организовать товарооборот на 6 тысяч рублей. Любой человек будет благодарен вам за то, что вы рассказали ему о такой возможности. На старте развития бизнеса перед новичками возникает несколько вопросов. Сейчас вы получите ответы на все свои вопросы. Вопрос первый. Как организовать товарооборот на 150 баллов бонусов? Рассмотрим с вами 3 основных варианта. Первый вариант – заказать себе и своей семье. Зайдите в свою ванную комнату и посмотрите, что у вас заканчивается. Наверняка в ближайшее время вы планируете покупать гели для душа, зубные пасты, пены для бритья и другие средства личной гигиены. Но теперь у вас есть личный интернет-магазин товаров со скидкой 20%. Такие покупки обойдутся вам гораздо дешевле, чем в розничных магазинах. Но давайте на минуту вернемся к традиционному бизнесу. Согласитесь, если у вас будет собственная кондитерская, то тортики вы будете покупать у себя, а не в соседнем магазине. Здесь мы поступаем точно так же. Что еще можно покупать, кроме средств личной гигиены? Каждой девушке необходима декоративная косметика, средства по уходу за волосами, лаки для ногтей и парфюмерия. Парфюмированные продукты компании разрабатываются известными во всем мире парфюмерами, которые создавали ароматы для таких брендов, как Versace, Gucci, Kenzo и Paco Rabanne. Здравствуйте, я Ольга Сухарева. По роду своей деятельности мне приходится общаться с большим количеством женщин в возрасте от 20 до 50 лет, которые обеспокоены тем, насколько их образ жизни сказывается на состоянии кожи, и их беспокойство оправдано. В большей степени внешний вид кожи может зависеть от того, какой образ жизни вы ведете. Novage – это комплексный уход против всех видов старения. Инновационные средства Novage разработаны для борьбы с основными признаками старения кожи в период возрастного старения. Клинически доказано, что серия Novage уменьшает глубину, ширину и длину морщин,
А также морщины сокращаются до 33% за 12 недель. Ваша кожа становится более мягкой, ровной и свежей. Использование комплекса Novage в 7 раз эффективнее, чем использование продуктов по отдельности. Для более эффективного результата важно пользоваться комплексом регулярно, утром и вечером. И поэтому мы рекомендуем домашний уход серии Novage, который подбираем индивидуально, в зависимости от возраста. В серии Novage представлено несколько комплексов для всех возрастов. Более 100 ученых мирового уровня вели исследования, используя передовые технологии. Компания Oriflame занимает лидирующие позиции в области исследований и разработки средств по уходу за кожей. Комплексом Novage на протяжении многих лет пользуется огромное количество женщин разных возрастов, и их результаты превосходят все ожидания. Лицо – это ты, а не твой возраст. Мы все хотим быть здоровыми, полны сил и энергии. Мы хотим, чтобы наши дети и внуки были счастливы и здоровы. Поэтому я и моя семья выбираем Wellness. Серия здорового питания Wellness сможет восполнить все недостающие питательные вещества и микроэлементы в вашем организме. Кроме этого, продукция Wellness способствует нормализации веса. Эта продукция создана более 10 лет назад известным шведским кардиохирургом, нобелевским лауреатом Стигом Стеном. Все продукты серии полностью состоят из натуральных ингредиентов, помогают улучшить вашу внешность, состояние кожи, ногтей, глаз и мышц, а также общий тонус организма. Серия Wellness сертифицирована по стандарту GMP. Вам остается только выбрать желаемые продукты и оформить заказ. Товарооборот на 150 баллов организован. Второй вариант – организовать совместную закупку со своими родными и близкими. Часть заказа вы делаете для своей семьи, а часть могут сделать ваши близкие и друзья. Каждая семья, независимо от финансового положения, ежемесячно покупает стандартный набор товаров личного потребления. Зубная паста, шампунь, бальзам для волос, мыло, гель для бритья, дезодорант. И зачем покупать все это в розничном магазине, когда у вас есть собственный интернет-магазин качественной продукции? Просто меняем магазин. Все то же самое покупаем у себя. И прибыль с покупки уже получаем сами, а не директор розничного магазина. Такой стандартный набор получается примерно на 30-40 баллов бонусов. Как же сделать остальные 110 баллов? А теперь предлагаю вернуться к нашему примеру. Если у вас будет своя кондитерская, то где же будут покупать пирожные ваши родные? Уверена, что у вас. Сейчас вы владелец интернет-магазина. Логично, что ваши родные будут совершать покупки в вашем магазине. Третий вариант подойдет тем, кто совсем сейчас не имеет возможности сделать заказ для себя. Весь заказ могут сделать ваши родные. Мыться будут все и всегда. Попросите ваших близких помочь вам начать ваш собственный бизнес и попробовать продукцию высокого шведского качества. Вопрос второй. Как правильно показать каталог? Если вы выбираете второй или третий способ организации товарооборота, то важно правильно предложить вашим близким посмотреть каталог. Если вы просто отдадите каталог и попросите что-нибудь заказать, то, скорее всего, попытка окажется неудачной. Нужно рассказать близким, почему для вас это важно и чем они могут вам помочь. Например, прийти к своим близким людям в гости и сказать, например, к мамочке: «Мам, ты знаешь, я сейчас начинаю заниматься собственным делом, развиваю свой бизнес, и для меня это очень важно. Мне каждый каталог необходимо выполнять план. Поэтому на данный момент я очень тебя прошу мне помочь выполнить этот план. Ты все равно покупаешь шампунь, мыло, зубную пасту. Вот каталог. Давай посмотрим его вместе и что-нибудь выберем». Вот и все. 3-4 семьи, и вопрос организации товарооборота в 150 баллов решен. Вопрос третий. Что делать, если стыдно показать каталог? Давайте разбираться. Речь не идет о том, чтобы бегать по городу с каталогом и приставать ко всем. Мы не зарабатываем на продаже. Но всегда можно порекомендовать близким и знакомым людям качественную продукцию. Вспомните, вы уже не раз это делали. Купили тортик в магазине, он вам понравился, и вы посоветовали его своей маме. Мама пошла в тот же магазин и купила тот же самый тортик по вашей рекомендации. Или посмотрели новый фильм в кинотеатре и порекомендовали его вашим коллегам на работе. А может, вам понравилась работа мастера по маникюру, и вы посоветовали обращаться только к нему. Было такое? Уверена, что да. Вам было стыдно в этот момент? Думаю, что нет. Разница только в том, что за рекомендации тортика из магазина вам не заплатят ни копейки, а на рекомендации шампуня из каталога вы построите свой собственный бизнес. На самом деле, чувство стыда – это немного другое. Например, вы отказываете своему ребенку в покупке игрушки и пытаетесь объяснить, что у вас нет с собой денег, или когда у вас нет времени поиграть с ребенком,
сводить его на развивающие секции, потому что все силы и время вы оставили на работе. Когда внимательно вчитываете ценники в магазине и считаете, хватит ли вам суммы в кошельке на покупку, когда возвращаете продавцу туфли после примерки, потому что они вам не по карману, а продавцу говорите, что не подошла модель, когда выбираете, заплатить за коммунальные услуги или купить ребенку куртку. Стыдно – это жить и не пытаться ничего изменить в своей жизни к лучшему. Винить государство, кризис, начальника, окружение, родителей, винить всех вокруг в своих неудачах, вместо того, чтобы взять на себя ответственность за свою жизнь и жизнь своих детей. Задумайтесь сегодня, что изменится в вашей жизни завтра, если сегодня вы будете делать все то же самое, что и вчера. Ответ очевиден. Не оправдывайте себя, что все так живут. Начните действовать сегодня, и завтра для вас наступит совершенно другая жизнь. Помните, человеческие возможности безграничны, стоит только захотеть. Но самое главное – сделать именно сегодня этот первый шаг. Если вы намерены добиться в жизни большого успеха, то будьте честны, прежде всего с самим собой. Ищите возможности, а не отговорки. Если вы работали на наемной работе, то наверняка у вас был определенный план на месяц. 150 баллов бонусов – это тоже своего рода план. Только мы работаем не на работе по найму, а строим свой собственный бизнес. В любом бизнесе есть определенные правила и стратегии роста, и у вас есть два варианта – принять эти правила или нет. Принимаете – получаете доход от 100 тысяч рублей и более. Не принимаете – продолжаете жить по шаблону государства, ходите на работу с утра до вечера 40 лет, получаете зарплату в 10-15 тысяч рублей, потом пенсию в 7 тысяч рублей. А с современной пенсионной реформой еще неизвестно, будем ли мы вообще что-то получать. Решать только вам.